Я вчитель, я вчителька. Их бин лера. Их бин лера. Их бин лерарин. Так, их бин, их Лера. А, знайома мене Лерка. Мы с ней часто спілкувались, Она вчить. Якщо вчитель, то Лера. Лера, она вчитель. А якщо жінка, то Лера на Ринги, и свои женочи права. на Ринги Лерка. Так. И Биндлера. Если просто учитель то это Лерка, а если это женка в учитель то это Лерка на Ринги. И Биндлера, и Биндлера Рин, и Биндлера Рин, и лера Рин, и Биндлера, и Я инженер. Я бин инженер. Я бин инженер. Я бин инженер Анюба. Анюба. Я бин инженер. Я бин инженер. Я ликар, я ликар. Игбин ацт. Игбин ацтин. Так, ацт, схожий на ацтон. Так, все ликари, вони якоцетон стирают хворобу лак. Ингбик ацт все лекари, как это там занимают хоробы, а женки спонжиком, на каком написана буква Э. Э. Тобто есть Эдстин. И она э, ф, на ней фатин. Была она девчина, на ней фатин. Эдстин. И вытирая хоробы с на каком написана буква Э. Не Ацетон, на лекарка, а Эдстин. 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 Эдстин, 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 Эбин, Эдстин, Эбин, Эдстин, Эбин, Эдстин. Я еще навчаюсь в УЗИ. Их что? Штудиры ног, их штудиры ног, я штудирую без ног, я сейчас штудирую книжкой без задних ног, их штуд, их штудиры ног, их штудиры ног, их штудиры ног, их штудиры ног, их я студент, я студентка. Их бин студент, их бин студент, их бин студент, их бин студент. Фатер, фатер, если девчина, то фате в конце. Студентин, студент, студентин, да. Их бин студентин, их бин студентин, их бин Я бин лера, я бин лерарин, я бин инженер, я бин аст, я бин астин. Их, их студирае нох, я бин студент, я бин студентин.